8 мая жители поселка Октябрьский побывали на концерте памяти недавно ушедшего автора программы телеканала ОТВ «Искра камина» Виталия Вольфовича. Провести серию мероприятий предложил его друг и земляк. Светлая память о нем должна сохраняться именно концертами, которые должны проходить и в этом году, и на следующие годы. И все его передачи, все его концерты, они должны быть оформлены в какие-то диски. На первом из 10 концертов памяти Виталия Абрамовича выступил его любимый коллектив «Ветка сирени». Группа исполнила уже знакомые композиции и авторское посвящение музыканту. И когда он ушел в темноту вечных лет, ярко вспыхнула новая в небе звезда, и останется с нами звезды этот свет навсегда, навсегда, навсегда. Мы его не забудем никогда, потому что 26 лет посвятил нам, людям, за что мы ему, конечно, очень благодарны. Следующий памятный концерт пройдет также в нашем городе 20 мая. Копичан будут ждать в Доме культуры имени Кирова.